Поймал красавицу. Вот она, поздравляю с почином. Ощущения от первой пойманной семги. Ну, я имею в виду, познакомились. Пустая, хорошая. Принцип у нас такой, поймал. Водой твоей любви чистой, как душа младенца. Прилети ко мне стрелой восхитительной стрелой в сердце, в сердце. Я читаю твой шифр, скрытый в словах, на бледном бумажном листе. Я закрываю глаза и чувствую ветер, забытый тобой на песке. Ты видишь, как пляшут огни индейских костров на лицах вождей умерших племен, там, где замкнул вокруг, где волос пронзило перо. Я танцую танец огня. Погляди на меня и белым крылом птицы сирен коснись. С добрым утром, Игорь. И рассвет поцелует озарю, а заря разбудит свирель и позовет меня.
клюет, нет? О, нифига ты красавчик! Это ж Кольский полуостров тебе, сынок, не подмосковные пруды. Куда-то нежданчик. Горбун. Пуша. Правильно, а почему ее называют? Так, вот уж какой, блин. Увидел ты? Вот сати зафигарит, смотри, оба. Сяра. О, Горбуша, потому что он нападает. Экатури. О, за что приятно вот. Стой, не получилось. А нет, не получилось. Кусается. А он на щуке Подмосковье так кусаются? Поубить. А поймал ради удовольствия. Твоей любви